Итак, друзья, снова мы в гараже. Долго опять меня не было, я был вообще в разъездах. В гараже опять срач, потому что проводились некие работы здесь, пока меня не было, я был в отсутствии. Продолжим делать нашу лыжу. Как-то самочувствие у меня не алё. Кстати, зацените костюм. Он у меня уже долго лежит, но со сваркой, с болгаркой не особо хотелось его эксплуатировать, потому что, жалко, да. В общем, сейчас, я думаю, будем что-то делать, продолжать с нашей лыжей передней. Купил немножечко болтов, потому что болты уже закончились. Что-то будем думать по нашему заднему колесу. Ой, много вариантов я уже передумал, пересмотрел. Вообще, просто у меня уже голова просто-напросто кипит. Но вроде бы к чему-то я пришел. Есть какой-то вариант, и его мы будем использовать. Так что, друзья, погнали. Вот. В общем, наша лыжа умеет делать уже вот такие вот движения. Пока все на прихватках. Дальнейшая работа с нашей лыжей заключается в том, чтобы она будет подвергаться сильным ударам, усилиям и всему остальному. Поэтому нужно будет усилить вот эту часть, чтобы ее не сложило. И, конечно же, на этой стороне в обязательном порядке я думаю, что надо сделать 3 таких острых выпуклости, типа ножа этих коньков. Как-то вот это сейчас все закреплено, здесь пока на прихватках, здесь пока тоже. Я думаю, что с этой стороны мы тоже усилим какой-то петлей, и будет, в принципе, неплохо. И будем заниматься уже непосредственно задней частью нашего мотоцикла. Чисто случайно в интернете нашел объявление и очень спешно поехал данный товар забирать. Друзья, знакомьтесь, это гусяночка, наша гусяночка, прекрасная, чудесная гусяночка. В общем, реализована она в таком интересном стиле. Не все, конечно, мне пока что понятно, как это все дело тут работать должно. Но мы с этим разберемся. Тут раскручено. Тут вон тоже. То есть очень интересная штука. А теперь нужно ее как-то попытаться присрать на наш Урал. Конечно же, самый простой вариант, чтобы это все дело поставить, это взять совсем другой мотоцикл. Но мы так поступить не можем. Нам нужно реализовывать с того, что есть.
Пока что сделаны вот такие закладные. Прихвачены чисто, чтобы оно держалось, чтобы можно было как-то прикрутить. Там еще, я думаю, поставить шайбы придется, потому что оно немножечко все завернуто. Дальше идет борьба с нашим амортизатором. Будем ставить родной ураловский амортик. Сайлентблок это с Mercedes Sprinter амортизатор. Срезан сайлентблок. Здесь два уха было тоже срезано, чтобы это все состыковать на сайлентблоке. Верхнюю часть тоже будем как-то к чему-то ее крепить. Сейчас, наверное, ниже уроню еще гусянку, чтобы можно было где-то прибабахать наш амортик. И уже тогда будем устанавливать сайлентблок и все остальное сюда. Итак, друзья, в принципе у нас все стоит довольно-таки неплохо. Как видим, амортизатор стоит уже более-менее как-то на законном месте. Все, да. Здесь все неплохо. Данная конструкция тоже выдержала нагрузки все. Нужно будет сделать некоторые модификации, но в общих чертах все хорошо. Теперь нужно, видим, где у нас находится звезда и где у нас находится, будет идти кардан. Теперь нужно как-то придумать что-то с редуктором изменения угла, чтобы привести в движение наш чудо-снегоход. Так что, друзья, в следующей серии уже, я думаю, что-то придумаем с редуктором изменения угла. То есть наш кардан переведем на цепь непосредственно. И тогда уже будем что-то мастырить и, может быть, сделаем какой-то первый банальный выезд. Если, конечно, ураловский мотор захочет ехать. Посмотрим. Так что все, друзья. Всем спасибо, всем пока. До новых встреч.